Omagyanatamarandasya Jananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakaupatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Sarasati Devi Kauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're going through the Nectar of Devotion and we're on the first chapter describing the characteristics of devotional service. Итак, мы читаем «Нектар преданности», первую главу «Чистое преданное служение». There are six characteristics of devotional service. Есть шесть характеристик чистого преданного служения. The first two, which we are discussing, are related to a devotee at the level of sadhana bhakti. И первые две, которые мы уже обсуждали, они соответствуют уровню преданных, которые находятся на ступени садхана бхакти. Now remember, we're talking about pure devotional service. Devotional service can easily be influenced by the modes of nature. Then it is no longer pure. И напомню, что мы говорим о чистом преданном служении, поскольку преданное служение, оно подвержено влиянию гун материальной природы, и потому оно уже больше не является чистым. So, if one practices sadhana bhakti and he comes to the level of nishta, where one is very fixed in practice of devotion, then he can achieve these two characteristics. И тот, кто практикует на уровне sadhana bhakti и становится очень постоянным в своей практике, тогда он может достичь этих двух ступеней. The two characteristics are, first of all, immediate relief from material distress. И первая характеристика — это немедленное освобождение от всех видов материальных страданий. The cause of material distress, the root cause of our distress is our ignorance. И коренная причина наших страданий — это наше невежество. Because of our ignorance, we develop sinful desires. Из-за нашего невежества мы развиваем греховные желания. And these sinful desires lead to sinful activities, and the sinful activities cause us suffering. И греховные желания становятся причиной греховных деяний, а греховные деяния становятся причиной наших страданий. Suffering means the distress we undergo in our life. It's not by chance, but it's due to our sinful activities. И эти страдания, они приходят не случайно, они приходят в результате нашей деятельности. So if we practice devotional service carefully, pure devotional service, and then we can get relief from that distress. Если мы практикуем преданное служение очень тщательно, очень внимательно, чистое преданное служение, то таким образом мы сможем избавиться от этих страданий. And it was explained by Srila Prabhupada that devotional service will ensure that these desires for sinful activities will not come in the heart again.
И Шрила Прабхупада объясняет, что когда человек занимается преданным служением, то желания греховной деятельности не входят в его сердце снова. So, probably the example was given about the man who suffers sexual disease because he's very attached to enjoying sex. He may have sex with different people and he contacts a disease and he suffers and undergoes painful treatment. И Шрила Прабхупада приводит пример человека, который болеет болезнями, которые связаны с его, скажем так, сексуальной активностью, и в результате этого совершая эти греховные поступки, получает болезни, это становится для него страданием. Even after undergoing painful treatment, still the man wants to have sex again. И он при этом вынужден лечиться, и несмотря на то, что он проходит какое-то болезненное лечение, он все равно, в его сердце все равно остается это сексуальное желание. But if the man is educated in Krishna consciousness, he can understand such activities are not helpful, are not really beneficial for any person. Но если человек имеет образование в сознании Кришны, то он понимает, что такого рода активность не несет блага никому. They're actually disgusting. It's actually a disgusting business. И на самом деле это очень дурное занятие. And another example was given about the elephant, how the elephant gets clean, takes a bath. But after, immediately after taking bath, he will throw dirt over his body. И также приводится пример с омовением слона, который забирается в озеро, тщательно моется, выходит на берег и тут же осыпает себя пылью, осыпает грязью. So it's compared to people suffering in the material world. They're suffering and then they try to perform some activity to counteract the suffering, they may do for it. Okay. И это сравнивается с деятельностью людей в материальном мире, которые занимаются какой-то греховной деятельностью, страдают, а потом стараются сделать что-то, чтобы предотвратить эти страдания. One may think that his suffering is by his sinful activities. He may understand that. And he may try to counteract the suffering by doing some charity or performing some other kind of pious activity. И такие люди, они стремятся как-то аннулировать свои греховные поступки тем, что они занимаются какой-то благотворительной деятельностью либо делают пожертвования. But again, the desire for sinful activities will come in the heart. Но желание греховной деятельности снова приходит в их сердце. But if one takes up devotional service, then he can remove the desire for sins from the heart. Но тот, кто занимается преданным служением, он может устранить желание греховной деятельности из своего сердца. Only devotional service is so powerful that it can remove the desire for sinful activity. И только преданное служение настолько могущественно, что может устранить это желание греховной деятельности из сердца. In this way, Rupa Goswami described how devotional service gives relief from all kinds of material distress. И вот таким образом Рупа Госвами описывает, как преданное служение медленно избавляет от всех видов материальных страданий. Then the second characteristic of pure devotional service is it that devotional service is the beginning of all auspiciousness. И следующая характеристика чистого преданного служения — это то, что чистое преданное служение — это чистое преданное служение благоприятно для всех. And Rupa Goswami was giving different evidence from the scriptures about
how this is how devotional service is pleasing to all living entities. И Рупа Госвами приводит различные доказательства из священных писаний, насколько преданное служение благотворно для всех живых существ. And how devotional service allows one to develop all the good qualities, which are even good qualities which are generally found in the demigods. И как преданное служение позволяет человеку развить все благоприятные качества, которые доступны только полубогам. So we were hearing about that, this particular point, how devotion, by practicing devotional service, one can develop all the good qualities. И мы как раз читали о том, как человек, практикуя преданное служение, может обрести все возвышенные качества. We heard how devotional service helps us to cut the knot of false ego, which is there within the heart. И мы читали о том, как преданное служение помогает разрубить узел. Cut what? Cut the knot. Of? False ego. И как преданное служение помогает разрубить узел ложного эго в нашем сердце. Our false ego can be very strong, and this false ego keeps us in the material world. Наше ложное эго может быть очень сильным, и оно держит нас в этом материальном мире. False ego is having a pride in our material body, in our material situation. И ложное эго, оно помогает, ложное эго, оно сохраняет pride, what does it mean? Pride means proud. Proud, yeah. Proud. Гордость. Yeah, да. И ложное эго, оно способствует тому, что у нас растет гордыня. Devotee should not be proud of his material achievement. И человек не должен гордиться какими-то своими материальными достижениями. A devotee should not think himself better than others. И преданные не должны думать, что они лучше, чем другие. Devotee should cultivate humility and give up pride. И преданные должны развивать смирение и отбросить. Okay, so. Свою гордыню. So we're reading here from the Nectar of Devotion. Okay, start. Yeah, do you know the place? Is it? On the other hand, a person who is not in Krishna consciousness has no good qualities. Is that where we are? Where do you? Yes, we finished this. Oh, we finished that? Yes. Okay. Oh, yeah. Right. For the next paragraph. For example. Yes. Yeah. Go ahead. Yes. Например, сознающий Кришну юноша, даже если по университетским стандартам он не имеет хорошего образования, способен немедленно отказаться от недозволенных сексуальных отношений, азартных игр, мяса и одурманивающих средств. Те же, кто не находится в сознании Кришны, несмотря на свое высшее образование, часто оказываются пьяницами, мясоедами, сексуальными маньяками и картежниками. Это на практике доказывает, что человек, сознающий Кришну, развивает в себе все хорошие качества, тогда как тот, кто не находится в сознании Кришны, не способен на это. По своему опыту мы знаем, что молодой человек, находящийся в сознании Кришны, не привязан к кино, ночным клубам, стриптизу, ресторанам, барам и тому подобное. Он полностью избавляется от привязанности ко всему этому. Он не растрачивает попусту свое драгоценное время на курение, пьянство, театры и дискотеки. So Srila Prabhupada is mentioning the activities of the materialistic people, how they engage themselves. И здесь Шрила Прабхупада описывает деятельность материалистичных людей, как они сами себя занимают. Gambling, drinking, and naked dance shows, nightclubs and cinemas. Азартные
азартные игры, одурманивающие какие-то вещества, стриптизы, ночные клубы. Smoking and drinking, theaters and dancing. Курение, пьянство, какие-то театры, танцы. But one who is a devotee has no interest in these things. Но тот, кто является преданным, не заинтересован во всем этом. Even one may be, he may not be very well materially educated, but if he is in Krishna consciousness, he's not attracted to this kind of activity. Даже человек может не иметь какого-то хорошего материального образования, но если он находится в сознании Кришны, то он не привлекается всеми этими вещами. But the materialistic scientists, who people who are so, supposed to be highly educated people, scientists and philosophers and university lecturers and so on, they're often full of all the bad qualities. Но очень часто люди, которые имеют высокое образование, например, какие-то философы или лекторы в университетах, они очень часто полны каких-то плохих качеств. They will eat everything, they drink, they smoke a lot. Они едят все подряд, они пьют, много курят. I remember when I was at university, some of the different people, the lecturers, the professors, they were always smoking, and they were, of course, and they eat the most horrible food. Я помню, когда я еще учился в университете, почти все профессора и лекторы, они курили и ели какую-то ужасную пищу. And you've got others who are much worse, who are, you know, often drunkards, and they will even offer high grades to a woman for sexual pleasures. Но есть люди, которые ведут еще более распущенный, более дурной образ жизни. Они постоянно пьют и постоянно соблазняют женщин. So we do not find good qualities among these so-called educated people. Таким образом, мы не находим каких-то хороших качеств среди так называемых высокообразованных людей. Why should we put faith in their words when they cannot control their mind and senses? So why should we believe what they're telling us? Почему мы должны верить тому, что они говорят, если они не могут контролировать свой ум и чувства? Should we follow their instructions? They have no control over their mind and senses. They have no real good qualities. Why should we follow what they say? Почему же мы должны следовать тому, о чем они говорят, если они не могут контролировать свой ум и чувства? But if we follow the acharyas, those who are in Krishna consciousness, the great acharyas, the spiritual teachers, these people control the mind and senses. We should follow their words. Мы должны следовать великим ачарьям и великим учителям в сознании Кришны, потому что они могут контролировать свой ум и чувства. Мы должны следовать за их словами. So Srila Prabhupada describes here that even a young man in Krishna consciousness, he's not attracted to all this sense gratification. It doesn't mean anything to him. И Шрила Прабхупада говорит, что молодой человек, сознающий Кришну, не привлекается всякого рода такими чувственными наслаждениями. Они не нужны ему, они не привлекают его. He's so satisfied in Krishna consciousness, he doesn't want any of these things which material world is offering. И он настолько удовлетворен сознанием Кришны, что ему не нужны все эти вещи, которые предлагает материальный мир. We see devotees go into the cities, into the
the nightclub areas where there are bars and so many other low-class things, and devotees can go there, they can chant and dance and distribute books and preach Krishna consciousness. Мы видим, что преданные могут пойти в такие места, где очень много ресторанов, ночных клубов и дискотек, и они идут туда и проповедуют, и распространяют сознание Кришны, и распространяют книги, и воспевают святые имена. And they're not even attracted, they don't even think about all the nonsense the materialistic people are doing. И они не привлекаются всем этим, они даже не думают о всей той ерунде, которая привлекает материалистичных людей. Because they're distributing Krishna, they're in Krishna consciousness. It's giving them such pleasure. They don't want that low pleasure of the material world. И поскольку они находятся в сознании Кришны, которое приносит им большое удовольствие, то им не нужно это низкосортное удовольствие материального мира. So there's pleasure for animals like the dogs and pigs. They can eat everything and drink anything and they'll mate with anything. That's the low-grade pleasure. И низкосортное удовольствие, оно присуще собакам и свиньям. Они едят все подряд, пьют все что угодно, совокупляются со всеми подряд. But there's a high-grade pleasure, which is in Krishna consciousness. Но удовольствие высокого качества состоит в сознании Кришны. We don't say you cannot enjoy, we don't say no pleasure, but there's different levels of pleasure. What level of enjoyment do you want? Мы не говорим, не наслаждаясь, мы не говорим, не испытывая удовольствия, просто существуют различные уровни наслаждения. Вопрос, каком уровне вы хотите наслаждаться. Do we want to have pleasure like the hogs and the dogs, or do you want to have pleasures like the gods? Хотите ли вы иметь такие удовольствия, которые имеют свиньи и собаки, либо такие удовольствия, которые имеют боги? And so this is the higher taste. We want to get the highest taste. That's Krishna consciousness. И мы хотим развить высший вкус, это сознание Кришны. Go ahead, read some more. Человек, не обладающий сознанием Кришны, обычно не может просидеть молча и получаса. Система йоги учит, что храня молчание, человек может осознать, что он Бог. Эти представления вполне устраивают материалистов, но как долго они способны хранить молчание? Они могут заставить себя просидеть какое-то время в так называемой медитации, но стоит им закончить свои йогические упражнения, как они снова начинают заниматься недозволенным сексом, азартными играми, есть мясо и делать множество других глупостей. Однако сознающий Кришну человек постепенно развивается духовно, не прибегая к помощи так называемой безмолвной медитации. Его деятельности в сознании Кришны достаточно, чтобы он смог отказаться от всех этих глупостей и развить в себе возвышенные качества. Став чистым преданным Кришны, человек развивает в себе самые лучшие черты. Подводя итог, можно сказать, что те, кто не развил в себе сознание Кришны, не могут иметь по-настоящему хороших качеств. Okay, so Srila Prabhupada is describing about this system of meditation, how people sit there and contemplate that they've become God. Здесь Шрила Прабхупада описывает эту систему медитации, как люди думают, что они становятся Богом. When Prabhupada had gone to America, when he was in New York, there was one yoga school nearby to where Prabhupada had begun the Krishna Conscious Center. И когда Шрила Прабхупада приехал в Америку, он, когда он жил в Нью-Йорке, около того места, где он хотел сделать центр, там был один йога-клуб. And so this yoga center was run by some impersonalist man, and he had people come doing yoga with him, and then he would have them sit and meditate. И этим центром йоги управлял один имперсоналист,
И люди ходили на его занятия, и после этих занятий они садились и медитировали. So he would have them sit and meditate, and he would tell them, "You are controlling the sun. Now you are controlling the moon." In other words, he was having them think, meditate, that you are actually God, and you're controlling the planets in the universe. То есть они садились в медитацию, он им говорил, вы контролируете солнце. Потом он им говорил, вы контролируете луну. Таким образом, он им давал понимание, что они являются Богом, и что они могут даже контролировать планеты во Вселенной. And then they would have to sit and make the mind blank and just be silent and experience the silence and the peace of the silence. И затем он заставлял их садиться, успокаивать свой ум и погружать его в тишину, в умиротворение. And then after their meditation was over, then they would get up. And then they would go drinking and gambling and smoking and have sex. И после того, как медитация заканчивалась, они вставали и шли и занимались сексом, азартными играми, пили. And then with this way they thought, oh, this yoga is very nice. We like this yoga. И они думали, о, эта йога очень хороша, нам она нравится. So we want people to understand what is actually yoga. И мы хотим, чтобы люди поняли, что же на самом деле является йогой. And it begins with controlling the mind and senses. Эта йога начинается с контроля ума и чувств. One actually wants to experience the yoga life, you have to control the mind and senses. You have to follow principles, rules and regulations. Если вы действительно хотите испытать, что такое на самом деле йога, то вы должны, первое, что вы должны сделать, это контролировать свой ум и чувства и соблюдать все правила и предписания. And the same way, when we practice Krishna consciousness, we have to develop the proper qualities, the good character. И подобным же образом, когда мы практикуем сознание Кришны, мы должны развивать хорошие качества и должный характер. And this good character begins with cultivating humility. И развитие хорошего характера начинается с того, что мы развиваем смирение. As Lord Chaitanya says in the Shikshastikam prayers, offer all respects to others, and don't be eager to be respected yourself. Господь Чайтанья в Шикшаштике говорит, что мы должны выражать почтение всем другим и не ожидать почтения взамен. So, if we're actually Krishna conscious, we must have good qualities. Поэтому, если мы действительно находимся в сознании Кришны, то мы должны обладать хорошими качествами. Okay, we'll go ahead to the next section. Happiness in Krishna consciousness. И следующая часть называется «Счастье в сознании Кришны». Шрила Рупа Госвами проанализировал различные источники счастья и выделил три его вида. Первое. Счастье, доставляемое материальными наслаждениями. Второе. Счастье от отождествления себя с высшим брахманом. И третье — счастье, приносимое сознанием Кришны. Okay, so we're going to hear about three different levels of happiness. Итак, мы читаем о трех различных уровнях счастья. First of all, there's material happiness. There's enjoyment on the material platform, and you experience some happiness there. И первый вид счастья — это материальное счастье, которое базируется на материальной платформе. We have to admit there is happiness on the material world. But it's not always so easy to find it. И мы замечаем, что в материальном мире есть счастье, но не так-то просто его найти. There's a lot more suffering than there is happiness.
Здесь намного больше страданий, чем счастья. So the second level is happiness where we identify with the Supreme Brahman. И второй уровень счастья, когда мы отождествляем себя с Высшим Браманом. So identifying oneself as a spirit soul, or thinking of ourselves as being one with the Supreme Brahman, there's some pleasure there. И в том, что человек думает, что он духовный какой-то дух, или в том, что он един с Высшим Брахманом, в этом есть какое-то удовлетворение, какое-то удовольствие. But the real pleasure is that there's no suffering. You've escaped the suffering of the material world. И но реальным удовольствием является то, что они избегают страданий материального мира, они избегают от них. And the nature of Brahman is that there's some enjoyment there. И природа Брахмана состоит в том, что в нем есть какое-то наслаждение. But there's the third kind of happiness, and that happiness is from Krishna consciousness. И третье счастье — это счастье, которое приносит сознание Кришны. So we want to understand these different levels of happiness. Таким образом, мы должны понять, что существуют различные уровни счастья. Just like in the Bhagavad Gita, Lord Krishna describes happiness in the different modes of nature, in goodness, passion and ignorance. Как в Бхагавад-гите, Господь Кришна описывает различные уровни счастья в гуне благости, гуне страсти и гуне невежества. Happiness in the mode of ignorance is actually suffering from beginning to end. И счастье в гуне невежества на самом деле является страданием от начала до конца. People generally think drugs, intoxication, this is some kind of happiness to them. Or maybe vice, some illicit connection with the opposite sex, they're thinking this is their happiness. It's actually suffering. И люди думают, что принимая наркотики, либо какие-то интоксикации, либо имея недозволенный секс с противоположным полом, они счастливы, но на самом деле все это страдание. Then the happiness and passion. In the beginning, it's so much nectar, so much pleasure. We feel so much happiness, but very quickly becomes very miserable, very painful. И счастье в гуне страсти в самом начале приносит очень много удовольствия, очень много счастья, но потом очень быстро оно улетучивается и становится очень болезненным. So that happiness in the mode of passion we see very commonly in the relationship with the opposite sex. И это счастье в гуне страсти мы очень часто наблюдаем в отношениях с противоположным полом. That in the beginning we're so happy, we're so much pleasure in the company of this person, but then quickly, suddenly, it all changes and we end up just hating them, never want to see them again. И в самом начале мы очень счастливы в компании этого человека, мы очень удовлетворены, но потом вдруг внезапно все изменяется, и мы начинаем ненавидеть этого человека и даже не хотим его видеть снова. Then there's happiness in the mode of goodness, which in the beginning tastes like poison, but gradually becomes nectar. И есть счастье в гуне благости, которое в самом начале на вкус подобно яду, но постепенно оно становится нектаром. Just like practicing Krishna consciousness, in the beginning it's maybe difficult for us because we have so many bad habits, and to give up bad habits, find it very difficult. И подобно тому, как мы практикуем сознание Кришны, в самом начале эта практика может быть очень трудной для нас, поскольку у нас очень много плохих привычек. But if one
is determined and patient, goes on, keeps trying, gradually he can become freed from the bad habits and he can awaken Krishna consciousness. Но если кто-то очень утвержден на этом пути и очень настойчив, но постепенно он может избавиться от всех этих плохих привычек. And with Krishna consciousness, he can experience what is real happiness. И в сознании Кришны мы можем обрести опыт того, что является истинным счастьем. We do not really know what is real happiness. We are an illusion what we think is happiness. И на самом деле мы даже не знаем, что есть истинное счастье. Мы находимся в иллюзии по поводу того, что же является счастьем. For us, we think happiness is when we get relief from suffering. Для нас мы думаем, что счастье — это избавление от страданий. For example, maybe very cold in the winter, so when we put some heating in the house, then we think, oh, so nice, my home is warm. Например, зимой может быть очень холодно, и мы каким-то образом проводим в дом отопление и думаем, о, как здорово, у меня дома так тепло. Or in the summer, when it's very hot and stuffy, we put air conditioning, we think, oh, so nice, my home has become happy. А летом, когда на улице жара, мы устанавливаем кондиционер и думаем, о, как здорово, мой дом наполняется счастьем. Of course, it's not happiness, but it's relief from suffering, reduce the suffering. На самом деле это не счастье, а избавление от страданий, уменьшение страданий. Real happiness is experienced on the spiritual platform. И реальное. Okay, you still there? Yeah. Okay. Okay, we'll read more. Go ahead in the Tantra. В Тантра-шастре Господь Шива говорит своей жене Сати: «Дорогая супруга, тот, кто предался лотосным стопам Говинды и таким образом развил в себе чистое сознание Кришны, может с легкостью обрести все, к чему так стремятся имперсоналисты. И более того, он может наслаждаться счастьем, доступным чистым преданным». So Lord Shiva is giving this instruction to his good wife Sati about devotion to the Supreme Lord. И Господь Шива дает это замечательное наставление своей жене Сати относительно предания Верховному Господу. That whatever perfections is given to the impersonalist, that's very easily given to the devotee. И то, то состояние perfection, Боже. Адритхарана Прабху, напомните мне перевод этого слова perfection. Perfection desired by the impersonalist. It's mentioned here. Perfection desired by the impersonalist. Достижение, да, достижение совершенства — это желание, к которому стремятся имперсоналисты. So what that perfection for the impersonalist is detachment from all material activities. И это совершенство, к которому стремятся имперсоналисты, это непривязанность ко всему материальному. Freedom from desire. Свобода от желаний. So this is very easily given to devotee. Но все это на самом деле преданный может достичь очень легко. But more than that, devotee enjoys the happiness of devotional service. Но больше чем это, преданные наслаждаются преданным служением. A Krishna conscious person is a joyful soul. Человек, который находится в сознании Кришны, он на самом деле это очень счастливая душа, очень наслаждающаяся In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says, Brahma Bhuta Prasanatma,
насочати накачати сама сарвешу бутешу мадбхактим лабате парам. Lord Krishna is describing here in the 18th chapter of the Bhagavad Gita how one comes to the level of Brahma. И в этой главе Бхагавад-гиты Господь Кришна описывает, как человек может достичь Брахмана. Brahman is where we begin our devotional service. Brahman is what? Where we begin our devotional service. И Брахман — это то, когда мы начинаем, то, где мы находимся в самом начале, когда занимаемся сознанием Кришны, преданным служением. But that Brahman, that is the goal of the impersonalist. Но этот же Брахман является целью для персоналистов. So one, Lord Krishna says, Brahma, Buddha, Prasanatma, that one who knows his Brahman, one who has understood and realized his Brahman identity, then he's a joyful soul. И Господь Кришна говорит, Брахма, Бхута, Прасанатма, то есть тот, кто понимает его природу как Брахмана, он счастлив. Prabhupada had one secretary. So a secretary was very mental. He was, you know, he was on the platform of his mind and he became very miserable, very morose. И у Шрилы Прабхупады был один секретарь, который постоянно находился на платформе ума. Очень ум постоянно беспокоился, находился в страдании. What happened was the devotees had been, you know, it was a time of the Americans were supposed to have gone to the moon, and Prabhupada said, this is not the moon, they didn't go to the moon. И это было время, когда все думали, что американцы попали на Луну, и Шрила Прабхупада сказал, нет, это на самом деле не так, они не были на Луне. But Prabhupada's servant, this one servant, he was saying, no, Prabhupada, this is the moon, they've gone to the moon, isn't that wonderful? And Prabhupada told him, don't be stupid, this is not the moon. И этот слуга Шрилы Прабхупады, который был его секретарем, он говорил, нет, Прабхупада, это же удивительно, они попали на Луну, действительно так и есть. Шрила Прабхупада ему ответил, не будь глупцом, это не Луна. So this devotee became very depressed and became very mental and he became very unhappy. Этот преданный очень расстроился и он погрузился в размышления своего ума, он очень стал несчастен. So Prabhupada said to him, you are not in Krishna consciousness if you are morose. Morose means, you know, mental, miserable, unhappy. И Шрила Прабхупада сказал, ты не находишься в сознании Кришны, потому что ты очень несчастен. Ты постоянно находишься на платформе своего ума. Страдаешь. A devotee is a joyful soul because he knows he's not the body. Но преданный является блаженной душой, потому что он знает, что он не является телом. If we think we are the body, we feel very unhappy. Если мы будем думать, что мы тело, то мы будем очень несчастны. Happiness in the beginning comes just simply knowing I'm not the body. И счастье в самом начале приходит от понимания того, что мы не являемся телом. But then we can go on to higher happiness in relation to Krishna. И затем мы идем к самому высшему счастью в отношениях, связанному с Кришной. Go ahead. Счастье, доставляемое чистым преданным служением, высшая форма счастья, потому что оно вечно. Счастье же, которое приносит материальные совершенства или отождествление себя с Брахманом низшего типа, так как приходящее. Материального счастья можно лишиться в любой момент, и то же самое справедливо в отношении духовного счастья, которое приносит отождествление себя с безличным Брахманом.
So Srila Prabhupada is explaining how the position of Brahman is temporary, that one will fall down, he will lose it. Would you repeat once again, please? Prabhupada is explaining the nature of this liberation to the Brahman, that it is temporary. И Шрила Прабхупада объясняет природу освобождения. Оно объясняет, что оно является временным. They work very hard to come to that level of Brahman, but when they come there, there's no activity. И люди очень усердно прилагают очень много усилий, чтобы выйти на этот уровень Брахмана, но когда они туда попадают, то там деятельности нет. Because the impersonalists, they are thinking they have merged with the Brahman. Поскольку материалисты думают, что они что они совершают сделку с этим Брахманом. Или что, погружаются в этот Брахман. Сливаются с Брахманом. Means no more activity, no relationships, no variety. Это значит, что нет разнообразия, нет каких-то отношений. There is only the oneness of Brahman. Есть только единство Брахмана. So after some time it becomes very boring. И спустя какое-то время это очень становится скучным. Because the nature of the soul, is to want activity. Поскольку природа души быть активной. And if we have to give up all activity, this is an artificial condition. И когда мы избавляемся от какой-то от всей деятельности, то это очень искусственное состояние. We're going to fall, but so the impersonal that goes to Brahman, he won't stay there for long. He'll come back to material world. И когда имперсоналист попадает в Брахман, он не может там оставаться очень долго, он снова возвращается в материальный мир. Because the soul wants activity, the soul wants relationships. Поскольку душа хочет какой-то деятельности, душа хочет отношений. So in order to get these things, they come back to the material world. И чтобы получить все эти вещи, они возвращаются в материальный мир. Go ahead. Случалось, что даже великие саньяси майявади, имперсоналисты, высокие образованные люди, почти осознавшие себя души, начинали заниматься политикой или благотворительной деятельностью. Причина этого в том, что, познав безличный Брахман, они не обретали высшего трансцендентного счастья и потому вынуждены были опускаться до материального уровня и снова заниматься мирской деятельностью. Есть очень много примеров того, как саньяси майявади снова опускаются до материального уровня, особенно в Индии. Но человек, полностью находящийся в сознании Кришны, никогда не возвращается на материальный уровень. Он знает, что материальная благотворительная деятельность, какой бы привлекательной и заманчивой она ни казалась, не идет ни в какое сравнение с духовной деятельностью в сознании Кришны. Okay, so Prabhupada is describing what happens after the impersonalist comes back to the material world. И Шрила Прабхупада здесь описывает, что случается, когда имперсоналист снова возвращается в материальный мир. That he takes up some welfare activity, or he opens a hospital, or a school. И они начинают заниматься какой-то благотворительной деятельностью, начинают открывать больницы или какие-то школы. Or he may even go into some kind of... He may make some kind of mundane yoga educational institute. Либо они открывают какие-то институты с какой-то такой обычной йогой для обычных людей. Or go into politics even.
либо даже начинают заниматься политикой. And so Prabhupada points out, this means that their impersonal practice was not satisfying them. И Шрила Прабхупада объясняет, это значит, что их практика как имперсоналистов не удовлетворяет их. They don't actually have any real spiritual practice because their process is to give up, to stop everything. И они не занимаются какими-либо духовными процессами, поскольку то, чем они занимаются, это прекращение какой бы то ни было деятельности и отречение от всего. They want to stop all activities, to stop the mind, to stop desire. Они хотят остановить всю деятельность, хотят остановить ум, хотят остановить желание. They don't know about spiritual desire and spiritual activity. Они ничего не знают о духовных желаниях, о духовной деятельности. So in this way, they come back. They do some activities in the mode of goodness. They take up work in the mode of goodness, helping others, trying to do good for the society, but all on the material platform, all on the bodily platform. И таким образом они занимаются какой-то деятельностью в неблагости, чтобы помочь другим людям как-то хорошо существовать в обществе, но все это на материальной платформе основывается. But one who is in Krishna consciousness is so satisfied preaching and chanting and serving Krishna, he has no interest in these other kind of activities. Но тот, кто занимается преданным служением, он настолько занят проповедью и чтением и служением, что его не интересуют остальные виды деятельности. Mm-hmm. Okay, maybe we'll stop here today. Здесь мы сегодня остановимся. We can take any questions. Есть ли какие-то вопросы? Hare Krishna, Гуру Махарадж, Раджагани Деви Даси. Хотела спросить про Майвади, что преданный, он может стать в Майвади, попасть в Брахман? То есть мы знаем, что можно попасть на райские планеты, а в Брахман? То есть преданный уже тоже читает 16 кругов, в Майвади тоже читают святое имя. Вот где опасность преданному тоже угодить в Брахман? Хари Кришна. The question is that can the devotee just go into the devotee can go into Brahman? For example, devotees chant the holy name and Mayavadis chant holy name too. And is it any danger for devotee to go into Brahman, not to just merge into Brahman? A devotee won't merge into Brahman because a devotee is always engaged in spiritual activities. The question is not that the devotee wants to go there. The question is it any danger to get there because it's the beginning level just of the devotee, for example. And everybody just chant holy name and devotees and mayavadis. So the devotee in this level can merge into Brahman. And where is the danger? Not. Матаджи, правильно я поняла, что как бы опасность в том, чтобы попасть в Брахман, и потому что как бы святое имя читают и те, и другие? Раджарани Матаджи. То есть, ну да, имя читают и те, и другие, но как нам туда не попасть? То есть мы можем что-то не делать и попадем туда, потому что преданные ведь разные, и мы можем что-то делать не то и попадем в Брахман. Даже святое имя не попадет, потому что Майвади тоже его читают. For example, if we don't do something in a proper way, we can just merge into Brahman. How to act? In that case, that we
we don't want together. So how should we act in that case? How should we act? We should simply stay in Krishna consciousness, stay engaged in Krishna's service. И как бы это просто нужно оставаться в сознании Кришны, оставаться задействованным в преданном служении, быть вовлеченным в преданное служение. The gyanis who enter into the Brahman, they enter into that Brahman by stopping activities. И гьяни, которые попадают в Брахмана, они попадают туда путем прекращения деятельности. But their process is negation, to stop all desire, to stop all activities. И их процесс заключается в том, что они останавливают всю деятельность, они все отрицают. So, I was reading the Brihad Bhagavad Amrita, a book by Sanatan Goswami, and he was describing about a devotee who went to the Brahman. И я читал Брихад Бхагаватамриту, и Рупа Госвами там описывает преданного, который отправился в Брахман. He went into this region where everyone who has achieved Sayujya Mukti, where they are all there. И все оказываются там, когда они достигают Саюджи Мукти, Санатана Госвами. So there's this, it's a, you know, brilliant light, effulgence of the Brahman. И Брахман — это очень яркий, яркий свет. So the devotee who was there, he first of all, he met Lord Shiva. И преданный, который был там, прежде всего, он встретил Господа Шиву. And then he met people from Vaikuntha. People came there from Vaikuntha, and they were doing kirtan. И также он встретил там людей из Вайкунтхи, они пели киртан. And the people from Vaikuntha had come there to save the devotee from the impersonalism and to tell him about the glories of the chanting of the holy name. И люди с Вайкунтхи пришли туда, чтобы спасти преданных, которые оказались на этом имперсоналистическом уровне, и проповедовать им славу святого имени. On the platform of Brahman, there is relief from distress. There's no more suffering there. И на уровне Брахмана нет никаких страданий, идет избавление от страданий. But there's no real experience of pleasure. Но там нет истинного опыта, истинного счастья. One simply feels the happiness that one has been able to get out of the material world. He's got free from the material energy. И просто человек испытывает счастье из-за того, что он освободился от материальной энергии, от материального мира. And so even if a devotee goes to the Brahman, he's not going to stay there for long, because he'll want to again chant the holy name. И если даже преданный попадает в Брахман, то он там не остается надолго, поскольку он снова хочет повторять святое имя. So Lord Shiva, he was visiting, he was coming there, he was there. But when the people came from Vaikuntha to chant the holy name, Lord Shiva became ecstatic. He wanted to hear the kirtan. И когда люди с Вайкунтхи пришли туда, там был Господь Шива, и он, услышав как киртан, пришел в величайший экстаз. So the holy name will save us. We keep the holy name with us. That even if we go to the Brahman, to the position of the Sayujya Mukti, where the impersonalists are, if we keep the holy name with us, then that will protect us. И если мы будем
всегда нести с собой святое имя, то, где бы мы ни оказались, даже в Брахмане, туда, где, куда попадают имперсоналисты, обретая это союзье Мукси, это святое имя. Спасибо. Now, you mentioned that the impersonalists, they also chant the holy name, but their chanting is very different from the chanting of a devotee. Вы также упомянули о том, что имперсоналисты тоже воспевают святое имя, но их воспевание сильно отличается от того воспевания, которым занимаются преданные. The impersonalists, they're chanting the holy name with the desire to become one with the Supreme. And they're thinking that when we become one, then we will give up the chanting. So their chanting is the means. Когда имперсоналисты воспевают святое имя, то они имеют при этом желание слиться с наивысшим, и когда они это сделают, они знают, что они прекратят это воспевание. То есть воспевание для них является лишь средством. But for a devotee, the chanting is the means and it's also the end, it's also perfection. Но для преданного Святое имя является не только средством, но также является совершенством. Devotee doesn't want to give up the chanting. He wants to do it more and more. The more he's liberated, the more he will chant. Но преданный не хочет останавливать воспевание Святого имени, не хочет прекращать это, поскольку чем больше он развивается духовно, тем больше он повторяет. Yes. Is that okay? Это удовлетворяет ответ вас, Матаджи? Да, отлично. А если преданный воспевает и хочет избавиться от материальных материальных страданий, все его достало, родственники, работу, он это брахмаджоти тогда? Ну, тут же тонкость, да, такая. Угодить можно в Брахмаджоти с таким настроением? Спасибо. If the devotee chant holy name with desire to get rid of different miseries, so is there an opportunity to get into Brahmajyoti again? Well, you still have a long way to go. Но вам еще придется много пройти. Chanting the holy name to get relief from distress, that's the first thing you get from pure devotional service. И повторение святого имени для того, чтобы избавиться от каких-то материальных страданий, это первое, что вы получаете от преданного служения. Devotees practicing real good sadhana, doing good sadhana, then they will get relief from all kinds of distress. Если преданный садхана преданного очень хорошая, то он получает избавление от страданий. There's different kinds of distress. There's distress which we're suffering from at the present, and there's other kinds of distress which are waiting, which are going to come to us. They're not manifest yet, but they're within us. Есть различные виды страданий, и один вид – это те страдания, от которых мы страдаем сейчас, а другой вид – это те страдания, которые уже есть в нас, но они еще не проросли, не проявились. Just like a man may be arrested by the police, and he's accused of doing some crime. Например, человек арестовала полиция, и он обвиняется в каком-то преступлении. But he may have done so many other crimes, and the police haven't found out about them yet. But in the future, they will find out, and he'll have to be punished for them too. Но есть и какие-то совершены какие-то другие преступления, но люди, которых совершили, еще не пойманы, и в будущем полиция их обязательно поймает и накажет. So we have many sins from our past lives,
Some of them we're suffering from now, but there's more waiting to give us trouble. Таким образом, в прошлой жизни мы совершали очень много греховных поступков, и некоторые из них, плоды некоторых из них проявляются уже сейчас, и мы страдаем от них уже сейчас, но от других мы будем страдать в будущем. But devotional service removes all these reactions, the reactions which are mature and the reactions which are not yet mature. И преданное служение избавляет от последствий всех этих поступков. То есть есть поступки, которые уже проросли, а некоторые еще не проросли. So you just do your sadhana. You don't have to worry about going. You're not going to go to the Brahman if you do sadhana. Просто делайте свою садхану и не задумывайтесь о том, попаду я в Брахман или нет. You just have to do your engage in the worship of Krishna, hearing and chanting. Просто будьте вовлечены в поклонение Кришне, в слушание и воспевание. Devotee is not going to go to the Brahman. It doesn't have any attraction for a devotee. Преданный не хочет попасть в Брахман, да, он его не привлекает просто. We may go through the Brahman to get to Goloka. Мы можем пройти через Брахман, чтобы добраться до Голоки. We're not going to stop there, not going to stay there very long. Мы не собираемся там останавливаться и какое-то и задерживаться на долгое время. Okay. Any other question? Есть ли еще вопросы? Да, можно вопрос? Да, давайте. Ага. Значит, вопрос такой. Гуру Махарадж упомянул Брихат Бхагаватамриту, и Шрила Прабхупада в читании Чаритамриты в комментарии пишет, что преданным желательно изучить это произведение, если они хотят узнать больше о всех этих тонкостях духовного процесса, о духовном мире. И вопрос такой, нужно ли нам вот стараться где-то найти эту книгу, прочитать ее, изучить, или какие еще книги вот, такого рода, помимо книг Шрилы Прабхупады, Гуру Махарадж посоветовал бы. Я могу перевести, кстати. Да, спасибо большое. Гуру Махарадж, you mentioned Брихат Бхагаватамрита by Санатана Госвами. And in Chaitanya Charitamrita, Srila Prabhupada wrote in purport that Brihat Bhagavaritamrita should be read all devotees who want to know more about spiritual world and levels of spiritual understanding. So my question is, should we try to find and read this book? And also, which books are you recommended for reading, of course, after Srila Prabhupada book? Well, this Brihat Bhagavatamrita has been translated by a devotee, Gopi Paranadana Prabhu, Prabhupada disciple, who also worked on the Srimad Bhagavatam. He worked with Hridayananda Goswami to complete the Srimad Bhagavatam. And then he did the Brihat Bhagavatamrita, and it's been published by the BBT. И эта книга Брихат Бхагаватамрита была переведена Гопи Парамадханой Прабху, учеником Шрилы Прабхупады, который писал уже комментарий 12-й песни Шримад Бхагаватам с решения Хридаянанды Махараджа, и которая была опубликована BBT. So it's available also on the folio. If you have the folio installed on the computer, you'll see the Brihat Bhagavatamrita is there among the writings of the past acharyas. If you have what? The folio. Folio. Если у вас есть folio на компьютер, то вы можете найти там эту книгу, все книги вот наших ачарьев. So you can read it there. It's certainly worth reading. Sanatana Goswami has given a lot of
It was the first book of the Goswamis, actually. Of all the Goswami writings, this was the very first book which they wrote. Это была самая первая книга, которую написали Госвами. So it's certainly good to read, and after we read Prabhupada's books, then it's nice to read this Bhakti Rasamrita, Brihad Bhagavatamrita, and then there's also Lagu Bhagavatamrita. И, конечно же, эту книгу очень благоприятно прочитать, и после того, как вы прочитаете книги Шрилы Прабхупады, очень хорошо прочитать эту Брихад Бхагаватамриту. Также есть книга Лагу Бхагаватамрита. Some people like to read the Sandarbhas. They're very much involved in philosophy, reading different, quoting different, or understanding different philosophical presentations, then the Sandarbhas of Jiva Goswami can be also read. Некоторые люди очень любят сандарбхи и какие-то философские умозаключения, которые там приводятся. Вот поэтому тоже хорошо почитать то, что написал Джива Госвами. Of course, our real, our main focus is on Srila Prabhupada's books, but sometimes just to supplement, we enjoy also reading, hearing these other things. Mahabharata, Ramayana, these things, although Prabhupada didn't write them, we should read them, we should know something, what's there in Mahabharata, what's in Ramayana. И, конечно же, первостепенными являются, основными являются книги Шрилы Прабхупады, но мы также можем как дополнение прочитать какие-то дополнительные книги, такие как Махабхарата или Рамайна, мы должны знать, что там написано. Okay. Any other question? Thank you, Guru Maharaj. Есть ли еще вопросы? Хари Кришна, да, можно вопрос? Да. Да, вот это же. Примите, пожалуйста, мои поклоны. Хотела спросить, как поддерживать сознание Кришны, когда ты не занимаешься прямым служением Кришне, а когда ты дома находишься, и у тебя отношения не очень хорошие. Как понять, что хочет Кришна? Отношения не очень хорошие, в смысле, в отношении чего? Допустим, кто-то в семье там тебе доставляет какие-то страдания. Ты находишься отношения в этих домашних. Да, да, ты находишься как бы в страданиях, вот, и ты как бы в сознании Кришны как будто убегаешь, то есть ты делаешь служение вроде бы, когда, по сути дела, ты убегаешь, а остаешься на уровне, таком страданий, и как тут вот сохранять, что хочет Кришна вообще, он же не хочет такого служения, чтобы убегали, да, он хочет, наверное, чего-то другого. Question that how we can keep in Krishna keep Krishna consciousness in ourself when there is no any direct service, and when person is, for example, Mataji, she's at home and there are different sufferings at home in relationships with the relatives, and because of these sufferings, she is just escape from this suffering into the Krishna consciousness. So you're always on this level of suffering. She's always in this level of suffering in her life. She is wondering, Krishna doesn't want me to be in these sufferings.
maybe he doesn't want that I just escaping from my sufferings into the Krishna consciousness. How to understand this and what should I do in such a situation? Yes, we should want to escape from suffering. You know, why should we simply remain in suffering? People may say, oh, you're escaping. Yeah, why not? If somebody's coming with a gun and going to kill everyone, should we not run? Should we not hide and want to save ourselves? Но мы должны избегать от этих страданий. Например, если кто-то приходит к вам с ружьем, вы что, не будете спасать себя, убегать и не пытаться спасти свою жизнь? Just like now there's so much disease with this COVID-19 going around the planet. So should we just want to get the disease? Or should we want to avoid the disease? Of course, we should want to avoid it. Ну вот, допустим, сейчас это ситуация с этим вирусом по всей планете, и разве все хотят прямо им заразиться? Нет, все хотят избежать его. So if Krishna consciousness can save you from distress, then certainly you should take shelter of Krishna consciousness. И, конечно же, сознание Кришны может помочь избежать вам всех этих страданий. Вы должны принимать прибежище сознания Кришны. People may say you're escaping. Yes, you are escaping, but that's intelligence to escape. Only a foolish person will remain suffering. И люди могут говорить, что вы сбегаете, но на самом деле это очень разумно. Только глупый человек будет страдать. Of course, some people, they enjoy suffering. They torture themselves. Sometimes they'll have people come, sometimes they'll have somebody whip them. Some, you know, we had one person became a devotee even. Before they were a devotee, they would be whipped just to experience suffering. И, конечно, некоторым людям нравится страдать, и они как бы помещают сами себя в эти страдания перед тем, как, допустим, кто-то, ну, человек стал преданным, он постоянно занимался вот самоистязанием. What? But that's madness. That's not normal mentality. That's insanity to want to suffer, to want to inflict yourself with so much pain. Но на самом деле это сумасшествие, это ненормальный образ жизни, ненормальный образ мышления, когда человеку хочется пребывать в страданиях. So if you can get happiness in Krishna consciousness, why not embrace Krishna consciousness? Если вы можете испытывать счастье в сознании Кришны, то почему бы не окунуться в это сознание Кришны? Татьяна, а можете еще добавить тут, как избавиться от мести, от чувства вот этого вот желания отомстить, ну, допустим, там, бывшему мужу, то есть как бы вот это же ненормально, когда у тебя внутри есть какие-то такие чувства нехорошие человеку, как вот избавиться от этого? How to get rid of the desire to revenge, for example, for just ex-husband, how to get rid of such bad desires in our heart? Well, out of sight, out of mind. If you just stay away from them, then you'll forget him. То есть, как с глаз долой из сердца вон, что называется, то есть как чем дольше вы о нем, от него находитесь, тем лучше. And of course, he may contact you, he may speak with you sometimes, but you want to avoid it as much as you can. Да, он может пытаться вступать с вами в какой-то контакт, но вы просто должны стараться избегать всего этого. Yes.
somebody's, you have some bad relationship with somebody, then you keep away from them. Если у вас есть какие-то плохие отношения с кем-либо, то просто держитесь подальше от этого человека. You don't contact them. Не контактируйте с ними. Get rid of all their pictures. Не избавьтесь от фотографий от всех. Just simply absorb your mind in other things. Просто сконцентрируйте свой ум на каких-то других вещах. You have to keep yourself busy in Krishna consciousness. You need proper engagement, and then you can forget all the bad things. Вы просто должны занять свой ум сознание Кришны, погрузиться в эту деятельность сознания Кришны, и тогда вы забудете все эти плохие вещи. Because your mind is not properly engaged in Krishna consciousness, you have the tendency to think about this man. И поскольку ваш ум полностью не погружен в сознание Кришны, то у вас есть тенденция думать об этом человеке. Because he occupied some part of your life, so it's there, his thoughts of him are there in the mind, in the subconsciousness. И поскольку он занимает какую-то часть вашей жизни, то мысли о нем все еще есть в вашей голове, они уже проникают в ваше подсознание. But if we use your consciousness to think of Krishna, then you can forget all about this man. You just simply become more Krishna conscious. Но если вы будете задействовать свое сознание в мыслях о Кришне, то все эти мысли об этом человеке у вас исчезнут. Read the books about Krishna. Have you read all the Srimad Bhagavatam? Have you read Prabhupada's books? Study them carefully. Все книги о Кришне. Вы уже прочитали Шримад Бхагаватам? Вы бы уже прочитали все книги Прабхупады? Нет, еще. Not yet. Yeah. Okay. So you have a lot to do. Но у вас есть чем заняться. Become busy as a devotee. Become active, chanting and reading, go for Sankirtan, go and chant with the devotees. Займите себя деятельностью сознания Кришны, займите себя деятельностью преданного, воспевайте, читайте, идите на Санкиртану, воспевайте вместе с преданными. Learn cooking, how to cook nice prasadam for Krishna. Научитесь готовить вкусный прасад для Кришны. Take a study the Bhakti Shastri course. Идите учить Бхакти Шастра. Keep yourself busy in Krishna consciousness. Занимайте себя в сознании Кришны. Because as soon as you're not thinking of Krishna, then you think of this man again. Поскольку если вы не думаете о Кришне, вы думаете об этом человеке. Okay. Okay, Hare Krishna. Thank you very much. Who's that? Shuri. Dhamataji. One more question? Yeah. Dhamataji, пожалуйста. В комментариях к 1.1.1 Шримад Бхагаватам написано, чтобы постичь трансцендентную природу, игры, святое имя Кришны и так далее, атрибуты. Переведите. In the comments to Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 1, Verse Number 1, to understand the nature of Krishna, да? Нам можно. Кстати, это Матаджи, очень плохой звук. Можете, пожалуйста, еще раз повторить? Чтобы вот этого достичь, что мы перечислили,
нужно стать браманом. А браман — это что мы перечислили? Я не слышала просто то, что вы говорили. В первой части вопроса я сказала, что постичь трансцендентные игры Кришны, святое имя, его атрибуты, окружение. Так, дальше. Вот, нам нужно стать браманом. Браман — это гуна благости. Что в нашем смысле гуна благости? Это саддана бхакти? And to understand the transcendental lilas of Krishna, to understand his those who are around him and other things about Krishna, we should be in their mode of goodness. And what does it mean for other mode of goodness? Is it sadhana bhakti level or what? No, one could be in the mode of goodness without doing sadhana bhakti. Но человек на самом деле может быть на уровне гуны благости, не занимаясь садхана бхакти. One simply may be a pious materialist. He can be in the mode of goodness. Просто кто-то может быть каким-то благочестивым материалистом, и он может находиться на уровне благости. Mode of goodness means less passion and ignorance. Гуна благости — это значит меньше страсти и меньше невежества. The passion means a lot of desires. Страсть — это значит много желаний. And ignorance means sinful activities, grossly sinful activities, laziness and total lack of cleanliness. А невежество — это значит мало в принципе деятельности, недостаток чистоты. And Mataji said that if you want to understand all the things, transcendental things about God, we should become a Brahman. And Brahman, it's the mode of goodness. So how to understand, what does it mean to be Brahman in this case? You mean Brahmana or Brahman? Mataji, вы имеете в виду Брамана? Браман или Брахман? Brahma, Brahma, Shudra, Vaishya, Brahman. Brahmana. Oh, okay, Brahman, Brahmana. Yeah. Okay, Brahmana. So the qualities of the Brahmana are given there in the Bhagavad Gita, 9 qualities. И в Бхагавад Гите дается 9 качеств Брахмана. We want to cultivate the Brahminical qualities. Самодамастапасочам шантирарчавам эвачат гьяна вигьянамастикьям брахма карма свабаваджам. Krishna describes 9 qualities of the Brahmana. Some of them are more important than others, particularly cleanliness is very important. И Кришна описывает 9 качеств Брахмана, и какие-то из них более важные, какие-то менее важные, но самым важным является чистота. And truthfulness is also very important. Также очень важна правдивость. Then one should be also peaceful. One should not be always greedy to get more, never satisfied. И также человек должен быть очень умиротворен, удовлетворен. Он не должен быть жадным. Он должен быть умиротворенным и удовлетворенным. So the mode of goodness. Mode of goodness means to be. So mode of. Huh? Mode of goodness means to be. Means to be satisfied, to not to be to want more all the time. И гуна благости — это значит быть удовлетворенным, а не хотеть все время больше и больше. You know, if we're thinking my money is not enough, I want more. Мы, например, думаем, ну, мне денег недостаточно, я хочу больше. Brahmana means to be satisfied with what is achieved by his honest endeavor.
И брахмана — это тот, кто всегда удовлетворен, когда он получает только то, что доступно благодаря его собственным усилиям. Brahmana will not lie and cheat. Brahman не будет врать, обманывать. Brahmana should also cultivate some knowledge. Brahman также должен развивать какие-то знания. Of course, the Brahmana has to strictly follow the four principles. И, конечно же, Брахман должен строго следовать четырем принципам. When the devotees Bhaktisiddhanta Sarasvati sent some people to Europe to preach Krishna consciousness, and when they were in England, someone asked them how to be a brahmana. So he told them, you follow the four principles: no meat, fish and egg, no intoxication, no gambling, no illicit sex. Своих учеников в Европу для проповеди в Лондон, он говорил им, что вы должны сохранять, соблюдать строго четыре правила: никаких интоксикаций, мясоедения, азартных игр и незаконного секса. So in our Krishna consciousness movement we have two initiations. The first initiation is given when you get the beads and the name, and the second initiation is when you get the Gayatri mantra and become a brahmana. И в нашей традиции существует две инициации. На первой инициации вы получаете четкое святое имя, а на второй Гайатри мантру и становитесь брахманом. The main qualification for the second initiation is that you're strictly following the four principles and you're strictly chanting 16 rounds every day. И главным условием для второй инициации является то, что человек строго следует четырем регулирующим принципам и строго повторяет 16 кругов каждый день. The Brahman initiation qualifies you to do more service, like worshiping the deity. И брахманическая инициация дает вам квалификацию заниматься большим служением, например, и также поклоняться божествам. However, if you're not chanting 16 rounds every day, then it doesn't make any sense. It won't be very good for you to try to chant the Gayatri mantra, because you have to be first of all peaceful and pure. И если вы не повторяете эти 16 кругов каждый день, то нет никакого смысла в том, чтобы читать Гаятри мантру, потому что ваш ум не будет удовлетворен и умиротворен. The Gayatri mantra is for people who are meant to be in the mode of goodness. Гаятри мантра предназначена для людей, которые находятся в гуне благости. So devotee should cultivate the mode of goodness. Поэтому преданный должен развивать гуну благости. We follow the four principles, we chant Hare Krishna. Мы следуем четырем регулирующим принципам, повторяем Hare Krishna. And in this way we become more brahminical in nature. И таким образом мы по своей природе становимся более брахманичными. So, if one is not able to chant 16 rounds, then it will be difficult to chant Gayatri mantra, because Gayatri mantra means you have to chant another 210 mantras every day. И если вы не читаете 16 кругов каждый день, то это будет очень сложно для вас читать Гаятри мантру, потому что это обозначает, что вам еще плюс к этому нужно будет читать 210. Я. 210 еще мантр к этому каждый день. Mm-hmm.
You have to want also, you have to want to do more service. Вы должны хотеть заниматься преданным служением больше. If one thinks, I simply want the position of being a brahmana, but I don't want to do the service, that's not good. Если кто-то думает, что я просто хочу получить вот эту позицию брахмана, положение брахмана, но не хочу заниматься служением, то это не очень хорошо. Now, some spiritual masters also request that before the second initiation, one should complete the study of Bhakti Shastri. И некоторые духовные учителя требуют, что перед тем, как человек получил вторую инициацию, он должен полностью пройти Бхакти Шастри. Indicates that one has studied carefully the script, some scriptures. С тем, чтобы человек смог очень тщательно изучить Священное Писание. Okay. Any other questions? Есть ли еще какие-то вопросы? Есть. Нет. Можно спросить? Да, давайте. Прабу. Ваше святейшество, я слышал, Бхактивинода Госвами Махарадж говорил, что вот этот вот ученик Прабхупады, который ушел из-за того, что он так был привязан к этому знанию, он просто не принял Прабхупаду. То есть он частично его принял, но полностью не смог принять. А все остальные ученики смогли его принять, что слово Прабхупады — это закон. Даже несмотря на то, что все это противоречит мирскому знанию, там, о космосе, еще о чем-то. То есть просто он до конца не смог предаться. Он сказал, что вот в этом была причина. Это так? Вот этот ученик, который про Луну доказывает. Да, да, да. И он был очень сильно привязан к мирскому знанию, да? Вы это имеете в виду? То, что он не смог до конца предаться, вот в чем вопрос. А. Что он частично дал... Bhaktivedanta Goswami говорит, that disciple of Srila Prabhupada that you told about the moon, his story of the moon, he was not really surrendered to Srila Prabhupada, so that's why he left him. Is it true? Yes. Да, это так. Спасибо. Thank you. То есть получается, что ученик должен все принимать, все, что говорит духовный учитель, это говорит Кришна через духовного учителя, и он должен все принимать вообще, без всяких комментариев, без как-то своих спекуляций, без вариантности какой-то. То есть вот как есть, так и должен все принимать, да? So the disciple should fully surrender to the words of his spiritual master without any his own speculations, without any without any evidence, just only the words of spiritual master, yeah? Ideally, yes. Да, конечно. So before you accept a spiritual master, you first of all have to hear from him. You don't just accept a spiritual master prematurely. First of all, you have to go and question him and hear from him and be convinced. И вы перед тем, как принимать духовного учителя, Вы должны очень внимательно слушать его и задавать вопросы ему, и быть, ну скажем так, убежденным в том, что он говорит. So in ISKCON, nowadays we have, before initiation, there is the ISKCON disciple course meant to help people, to guide people how to understand
And how to relate to the spiritual master. И сейчас в Исконе есть, скажем так, такое требование, что перед тем, как человек принимает инициацию, он должен пройти курс ученик в Исконе, чтобы понять свои взаимоотношения с духовным учителем. So, you know, that those days Prabhupada gave initiation to people. He wanted to begin the movement, so he gave people initiation quite mercifully. So the man who was initiated, who took initiation, you know, at one point he was convinced and interested, but then he still had a lot of material attachment. И в те дни, когда Шрила Прабхупада он давал инициацию, он хотел привлечь как можно больше людей, и он давал инициации очень милостиво. И тот человек, который принял инициацию Шрилы Прабхупады, он был убежден и имел веру, но у него все еще сохранялось очень много материальных привязанностей. So there's the material attachment manifested with the in the case of the moon landing and you know, this man, he was convinced that it was true, and Prabhupada was telling him it wasn't true, and he couldn't accept. И этот человек был убежден в том, что там высадились, была высадка на Луну, и Шрила Прабхупада сказал ему, что это неправда, однако он не принял. So he left. Many people leave Krishna consciousness, they come to Krishna consciousness for some time, and then they leave, because they still have a lot of material attachments. И он ушел. На самом деле многие люди приходят в сознание Кришны и затем выходят из него, потому что у них все еще остается много материальных привязанностей. They're not able to overcome their material attachments. И им сложно преодолеть эти привязанности. But still, they get some benefit. They do some devotional service. Однако они все-таки получают какое-то благо, потому что они занимаются преданным служением. And after some time, they will come back to Krishna consciousness. И спустя какое-то время они вернутся в сознание Кришны. Maybe this life, maybe next life. Может быть в этой жизни, может быть в следующей. But they. That benefit which they got from doing service, it's there. They don't lose it. Но то благо, которое они получат от преданного служения, оно останется вместе с ними, они его не утратят. Okay. Any question more? Еще вопросы? Да. Слышно хорошо? Да, это же. Мы, занимаясь саданой, копим силу. И в Шримад-Бхагаватам написано, что человеку дано определенный запас энергии, чтобы мы тратили на духовное. Как нам не растрачивать эту энергию на какие-то другие вещи, а быть, ну, потому что есть миссия Шрилы Прабхупады, чтобы продолжить миссию Шрилы Прабхупады и быть продолжением своего Гуру Махараджа. Копить и направлять в правильное русло. When we just do our devotional service, we just save our strength, save our power, spiritual power, and how we can just we can use this power in our mission and our service to our spiritual master and our service to Srila Prabhupada and how, but there are a lot of other things, other different things that we should do. So the question how we can just save this power and just put it into the proper things, into the right things. To the mission, to the service of, to spiritual master, to the service of Prabhupada, not to just give this power to unnecessary things.
Well, we have to be very conscious of what is the importance of Krishna consciousness and how other things are not so important. То есть мы должны сознательно понимать, насколько важно сознание Кришны и насколько другие вещи не являются столь важными. Of course, there's other things which you have to do, which may not be so Krishna conscious. Maybe you have some social commitments, some family commitments. You have to do these things. Конечно, есть вещи, которые вы должны делать, и они могут быть связаны с какой-то социальной деятельностью или с семьей. But in everything, we should be Krishna conscious. We should show the natural qualities of a devotee. Но мы должны все связывать с сознанием Кришны. Это естественное качество преданного. So if you've acquired some power, some skill as a devotee, you know, naturally we want to use this for Krishna. Если вы как преданный накопили какую-то силу или какие-то качества, то обычно мы это используем в служении Кришне. But if you use them for your family, for other things as well, it's not wrong. It's not, you know, that you have certain abilities and you use your abilities for the family, for your other commitments. It's not wrong. It's not a fault. И если вы накопили такие силы, такую энергию, то не будет неправильным задействовать ее где-то в служении семье или еще кому-то, если у вас есть такие способности, то почему нет? Это не является чем-то неправильным. Rather, if you show good qualities and if you show expertise and skill in doing things, then you can explain that this is because I'm a devotee of Krishna. Скорее, даже если вы проявите вот эту свою квалификацию, свои умения, способности, это будет хорошо говорить о том, что это происходит потому, что вы преданы. Devotee always gives the credit to Krishna. Преданные всегда отдают свой долг Кришне. Just like Jiva Goswami, I'm sorry, Raghunath Das Goswami. Raghunath Das was a young man. As a young man, he was born in a very wealthy family. Raghunath Das Goswami, когда он был очень молодым человеком, он родился в очень богатой семье. And so there was some problem. I think his father was in some problem because he'd done something illegal. He'd taken some money from some other man. So he was in danger. И его отец попал в такую опасную ситуацию. Он вроде как занял, взял деньги у какого-то человека. But Raghunath Das took control of the situation and used his skill in diplomacy to settle the issue. Но Рагунат Дас Госвами использовал все свои профессиональные навыки и решил таким образом вопрос. So you have some skills, you have some power, use it, and it's not wrong. Если есть какие-то навыки, какие-то силы, то просто используйте их, ибо там нет ничего неправильного. Is there some other question? Есть ли еще вопросы? No questions. No more questions. Yeah. Okay. All right. So we'll stop here today. Сегодня мы здесь остановимся. Well, thank you very much, everyone. Спасибо всем большое. Hope you have a nice Krishna Janmashtami. Are you all ready for Krishna Janmashtami? Желаю всем хорошо провести Krishna Janmashtami.
Кого-то включит микрофон, дорогие преданные. Выключите, пожалуйста. Вы готовы, да, Кришна Джанмаштами? We hope you'll try to celebrate Krishna Janmashtami, very important event. Я надеюсь, что у вас получится отпраздновать это очень важное мероприятие. It's only once a year. Всего лишь раз в год. Благовещенск having a program? Благовещенске будет программа? Рада Канта Прабу, преданные из Благовещенска, пожалуйста, ответьте. Да, Хари Кришна, мои поклоны. Примите, программа будет обязательно. Сейчас думаем, где проводить, или на природе, или в помещении в каком-то месте. Хари Кришна. Yeah, there will be a program. Now we are thinking about just we should we celebrate just out of town somewhere or in some room, maybe in the center. Okay. Yeah, something. You have to do something. Да, нужно что-то делать. Okay, Hare Krishna. Thank you very much. Hare, спасибо всем большое. Thank you, Tadjana. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Bhakti Vignanash Narasimha.